Что делать дать идеи? Ваше дело исполнять, я не понял. Нет, что делать? Раз, окей.
Зеленый, отлично. Раз. Дорогие друзья, я прошу прощения, у кого-нибудь 10 центов еще есть? Дайте мне, пожалуйста, 10 центов. И намет его. Оранжевенький и намет его. Thank you.
Негоже. А кто не доел или не допил, или билета не купил на нашу суперлотерею, бросайте все. Сюда скорее. Буфет закрылся, все сюда. Мы начинаем, господа. И, базовые, не забудьте выключить ваши мобильные телефоны. Проверяйте, проверяйте. Наш новый мюзикл сегодня предпраздничный, предновогодний. Начнем мы праздновать заранее, так оцените же старания актеров, бардов, поваров. Мы летом пели у костров, ну а зимой такая проза, такая скука и морозы. Работа, школа, но прелесть есть в любой паре. Решили, устроим праздник в декабре. И вот сейчас, по нашей уже давнишней традиции, на сцену выйдет Ира Тучина, которая попытается, наконец, украсить эту елку. Ты устроил бардак в моем доме. Шампанское в холодильник. Боже мой, с этим Новым годом, с этой подготовкой, что еще? Так, не забыть. Слова не забыть. О, так, что еще? Елку украсить. Не, ну скажите, кто такую громадную елку покупает? Ну, по-моему, у кого-то мания величия. Игорь, морковку, пожалуйста, нарежь. Вечно он ее натирает. Не натирай. Ой, так, что еще? Список мой. О! Елисеев! А вот мне сообщение пришло. У нас сегодня праздник. Ну, точнее, стихийное бедствие. Или праздничное стихийное бедствие. Причем с ночевкой. Хурикейн Аннабелла. А, что? Внучку привозят. Ага, вот, смотри, невестка прислала пользовательскую инструкцию. На 3 страницы. Угу. Ну вот, как с ней обращаться? Давай я тебе это расскажу, ты слушай, запоминай. Все-таки наш Андрей очень удачно женился. Нет, ну я не поняла, ты ее натираешь? Я ж просила нарезать. Да ладно, не ворчи, читай уже. Так, вот, давать ей глютен-фри органик, воду и творог. Читать по-русски на ночь... Минуточку, а вода без глютена-то как? А я знаю, не перебивай и слушай. Читать по-русски на ночь по 18 строк. Две гаммы на перкашен, снарекордер и хард-рок. А утром перед зеркалом по тейквондо урок. Косички это дреды перед сном не расплетать. При ней о чем не надо, по-русски не болтать.
игрушек на прогулке прятать тень. Водить ее на шахматы, теннис и футбол. Следить, чтобы руки вымыло, когда идет за стол. Кормить 4 раза, не хочет, можно 3. Но главное, органик и лактоза, глютен-фри. Едет внучка, знать у сына новый план. Едет внучка, будет в доме ураган. Едет внучка, валерьянки мне налей. Жить, конечно, станет лучше и гораздо веселей. И встану с тобой, внучка. Мы ведем репортаж из дома бабушки и дедушки. Вот они на ваших экранах. Это что, у тебя такая новая игра, да, бабочка? Нет, это мой канал. Уже 112 followers. Дедушка, ты на меня подписан? Сейчас, внучка. О, уже 113. Итак, сегодня Международный день синих троллейбусов. Празднуйте вместе с нами! Игорь, Международный день чего? Синих троллейбусов? Что за фигня? А я сейчас посмотрю на Википедии. Так, день декабристов, Международный день National Shipping Day, National Monkey Day. Вот есть Национальный день геологов в Туркменистане. А вот нашел, смотри-ка. Есть, оказывается, Международный день троллейбусов в блоге знаменитой Аннабеллы. Это я выдумала. День синих троллейбусов. А, ну все понятно. Ты хотела, где он, порадовать дядю Сашу Шакевича, да? Нет, я думала, всем понравится. Ну смотри, уже все сидят и радуются. Правда? Все, может, уже сидят и радуются, а нам с тобой, Игорь, надо готовиться к Новому году. У нас с тобой дело еще не в проворот. Ой. Что же нам с тобой делать-то? О, пошли спать. Спать? Да, уже ночь, видишь. Я не могу спать. У меня зуб качается. Что мне за него зубная фея даст, когда он выпадет? Ой, и у меня имплант закачался. Елисеев, ты зубную страховку продлил? Нет еще. Ура, нам обоим фея что-то даст. Слушай, даст, не даст, фея не фея, но счет будет феерический. Пойдем, девочка. Пускай не черный, меня не просил. Все просьбы так я узнаю. Помочь я хочу изо всех моих сил. Я фея, я добрая фея зубная. Я фея. Тебе ёлки в нарядном снегу раскрою лесные секреты. Но Dental Insurance отдать не смогу. Я фея. У феи иншуренса нету. Ваши счета и ваши стесненные дни. Я в детстве тебе, что смогла, отдала. Я фея,
зубная обычная фея. Я фея, я фея, зубная обычная фея. Я добрая фея, другим не чета, но что ли в отмете одна я покрыть не смогу дантиста счета. Я фея, я фея, всего только фея зубная. Я фея, я фея. Она уже засыпает, я сейчас приду. А, ничего, я тебя на кухне подожду, хорошо? Ни в коем случае. Ты же помнишь, завтрак съешь сам, а ужин отдай врагу. Ну нету, нет у меня врагов. Сам, все сам. Сам себе и друг, сам себе и враг. И ужин тоже съем сам. Так что же